Кто раз в жизни неудачно переболел бронхитом, никогда не будет по-настоящему здоровым. Кашель пройдет, но сердце начнет работать хуже, а легкие станут более уязвимы. Пока не поздно, пользуйтесь домашним средством. Возьмите одну луковицу и с помощью ложки извлеките мякоть, как показано на видео. Лук обеспечивает организм витамином С, фолиевой кислотой и марганцем. Далее с обратной стороны луковицы с помощью зубочистки проколите отверстие, поставьте в удобную емкость и налейте натурального меда, чтобы наполнить лук. Оставляем на ночь, и за это время выделится жидкость. Принимайте 2 раза в день. Детям по 1 чайной, а взрослым по 1 столовой ложке. Здоровья вам, дорогие мои!